Прекрасный день, погулять в лесу. Хорошо поработал. Можно пойти в лес. Отличный день, чтобы покидать камни. Кажется, я в этом городе не один. Возьми меня. О, тут какая-то записка. Пошли кормить птиц. Ой, что это за камень? Окей, давай, пошли! Кажется, я в этом городе не один. Эй, ты куда? А, ну-ка,